Развитие конкуренции в России в перспективе потребует уничтожения государственных корпораций. Такую идею заложат в национальный план развития конкуренции на 2021-2024 годы. Об этом рассказал глава Федеральной антимонопольной службы Игорь Артемьев. По его словам, компании должны лишиться привилегий, которые им полагаются из-за нынешней формы организации, стать полноценными акционерными обществами, и только тогда начнется конкуренция. Что касается госкорпораций, то они, по данным ведомства, отвечают за 7–10% экономики. Эту ситуацию ФАС оценил негативно, так как участие государства в рыночных взаимодействиях в качестве игрока может серьезно исказить конкуренцию. В список российских госкорпораций входят, например, «Газпром», «Ростех», «Росатом», «Роснано», «Роскосмос», Агентство по страхованию вкладов, Web.рф. Такой статус позволяет компаниям снизить контроль со стороны госорганов, а также раскрывать о своей деятельности значительно меньше информации, чем другие участники рынка. Электронные аукционы по распределению квот на добычу краба пройдут до 1 ноября этого года. Победители торгов начнут проводить вылов по ним в 2020 году. Начальная стоимость всех выставленных на торги лотов – 125,5 миллиардов рублей. У победителей аукционов будут инвестиционные обязательства. Всего они должны будут построить на российских верфях 41 судно для добычи краба, 31 для Дальнего Востока и 10 для Северного бассейна. Примерная стоимость одного судна – около 1 миллиарда рублей в зависимости от комплектации, а срок его строительства не должен превышать 5 лет со дня заключения договора. Министерство внутренних дел поддержало инициативу Ассоциации банков России об увеличении срока блокировки карт с 2 до 30 дней при проведении подозрительных транзакций. В частности, банки предлагают блокировать карту получателя при проведении подозрительных транзакций. Сейчас перевод денег может быть остановлен только в момент списания средств со счета. Даже если клиент быстро среагирует и сообщит в банк о хищении, юридических оснований для возврата средств уже нет. В связи с этим Ассоциация банков России предлагает разрешить блокировать банковскую карту получателя до того времени, пока операцию не подтвердит сам отправитель. Стандартный срок блокировки 2 дня. В случае обращения отправителя в полицию 30 рабочих дней. Банк России усомнился в эффективности данной меры, поскольку похищенные средства, которые выводятся на другие карты, как правило, снимаются уже в первые часы после поступления на счет. Представители МВД, в свою очередь, заявили, что для них 30 дней достаточно для того, чтобы разобраться в вопросе и возбудить уголовное дело. Центры позитронной эмиссионной томографии для диагностики онкологических заболеваний на ранних стадиях будут построены в Якутии, а также в Хабаровском и Приморском краях. Об этом сообщила глава Минздрава России Вероника Скворцова. Глава федерального ведомства также добавила, что по результатам 2018 года высокотехнологическую помощь на Дальнем Востоке получили более 34 тысяч пациентов, в том числе в рамках обязательного медицинского страхования 21 тысяча. По обязательному медицинскому страхованию такая помощь оказывается в 84 медицинских организациях округа. Обеспеченность высокотехнологичной медицинской помощью пролеченных пациентов на 100 тысяч жителей на 2019 год по Дальнему Востоку равна 419 случаев. При этом общероссийский показатель составил 474. Очевидно, что перспективы для роста у региона есть, добавила Скворцова. На этом у меня пока все. Оставайтесь в курсе экономических событий на Якутия 24.